Всем привет! Машина Renault Logan. Появился стук в подвеске. Искали долго, что стучит, где стучит. Проверили уже все, что возможно. Стабилизаторы нормальные. Гранаты нормально, они стучат только на поворотах в основном. Ну и, конечно, могут гудеть. Просто машина не на донкрате, ни на чем, она в нагрузке. Решили потрясти за рычаги. Вот сейчас я покажу. Потрясли за рычаги и слышим и видим конкретный стук в шаровый. Вот посмотрите, как такое бывает. Шаровая конкретно разбита. Искали и нашли. В следующем видео мы покажем, как менять шаровую на Renault Logan. Всем спасибо, до свидания.